Мої вітання, любі друзі! З вами новий день у студії Оксана Піднебесна. Нагадаю, відтепер ми бачимося з вами у прямому ефірі нашого каналу по понеділкам, вівторкам і четвергам о 13-й годині. Сьогодні поговоримо про найголовніші теми сьогодення: відставку міністра економіки Абрамовичуса, такого очікуваного визнання Росії агресором одеськими депутатами, про те, як триває боротьба з сепаратизмом в Одеській області та скандальний фільм французького режисера про український майдан. Залишайтеся з нами. Разом ми сила. Так, одеські майданівці учора протестували біля мерії. Труханова в мери Кремля. Любий РФ не із Одеси. Депутат не очкуйте, Патріота не хо. Луй, такими гаслами зустрічали учора народних одеських обранців, які збиралися на чергову сесію міської ради. Активісти місцевих патріотичних сил і демократичних організацій зустрічали їх на порозі з численними плакатами, прапорами та гаслами. Нагадаю, це була вже третя спроба визнати Росію державою агресором, як це зробили міські ради інших обласних центрів України. Так, у січні 2015-го Київ Дніпропетровськ визнали Росію агресором. Суми він Кіровоград, Луцьк, Львів, Полтава, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Черкаси, Чернігів, Чернівці визнали Росію агресором у лютому 2015 року. Івано-Франківськ, Миколаїв, Херсон, Хмельницький у березні 2015-го. Житомир і навіть Харків у червні минулого року. Із міських рад, неокупованих, неприятелем обласних центрів до 1 лютого 2016 року не визнали Російську Федерацію агресором тільки міські ради Запоріжжя і Одеси. Учора це нарешті сталося та й те під тиском громадськості. Як це відбувалося, можна переглянути прямо зараз. Зверніть увагу на те, як сприймають цю новину присутні у залі, серед яких депутати, молодь та журналісти. Багато хто навіть не піднявся з місця під час виконання державного гімну гіно. один з тих, хто вчора виконував гімн України у сусідній залі, у нашій студії сьогодні Гри... Григорій Гриншпун, голова Одеської міської організації Всеукраїнського об'єднання Батьківщина. Вітаю вас! І, най... день. І найперше, що хочу вас запитати, е які у вас враження від вчорашнього прийняття визнання депутатами е Російської Російську Федерацію агресором? Ну, впечатление, скажем так, неоднозначное. С одной стороны, с четвертой попытки Одесской городской совет наконец-то высказал свое отношение к действиям России на территории Украины, наконец-то признал, что нахождение российских войск к Крыму и аннексия Крыма. Это есть оккупация, есть враждебные действия. С другой стороны, они, так было все сделано, завуалировано, что, в общем-то, явный смысл всего происходящего был скрыт. Хотя для нас, как для инициаторов, вынесение этого решения. А Всеукраинское объединение Батькивщина последовательно занималась данным вопросом с лета 2015 года. Уже тот факт, что депутаты городского совета все-таки выразили свое отношение к агрессии России, это уже позитив. И мы считаем, что пусть в такой форме мы достигли желаемого. и Город Одесса, депутаты городского совета э, признали, что Одесса ⁇ это Украина, и это есть, по нашему мнению, большое достижение. С другой стороны, э, мы рассчитывали на то, что э, весь зал, э, все депутаты городского совета встанут и исполнят гимн по случаю принятия такого важного, политически важного решения для всей страны. Потому что Одесса – интернациональный город, и так сложилось, что на Одессу были очень такие значительные виды у российского режима. Все вы прекрасно знаете, что в 2014 году, в 2015 году все время говорили о том, что вот в Одессе будет Одесская Народная Республика, что одесситы, русскоязычное население Одессы, являются пророссийским, российски настроенными. И данное решение должно было показать э, всей Украине, всему миру, ну и России, наверное, в первую очередь, что э, правительство Одессы, каким является городской совет, является проукраинским и, в общем-то, э, российским агрессорам, российским политтехнологам на Одессу рассчитывать нечего. Поэтому мы были практически уверены в том, что мы не будем в гордом одиночестве исполнять гимн Украины, и все депутаты вместе отметят столь значимое для города решение исполнением гимна. Но, к сожалению, только лишь один депутат из фракции БП встал при исполнении гимна, хотя а само по себе разумеющееся и определяющееся для любого гражданина – это э, стоять при исполнении гимна и тем самым выказывать уважение к национальному гимну Украины и к самому государству. Григорий Адарович, а как вы гадаете, депутаты міської ради, они взагалі граждане Украины? Э, ну, по паспорту точно, э, скажем так, по своим убеждениям не уверен. Насколько я знаю, из 45 за остальные 18 воз... не голосовало вообще эти 18 это фракция оппозиционного блока и украинская морская партия, которая позиционирует себя, в общем-то, как истинно одесской, соответственно украинской партией. Ну, в общем-то, и назвали да, украинская морская партия. То есть, может быть, их переименовать там, там про российскую морскую партию. Ну, как-то так. Остальные депутаты, понимаете, как ситуация сложилась. То есть, к сожалению, конъюнктуру, особенно политическую конъюнктуру никто не отменял, и поэтому часть депутатов городского совета, все-таки, я думаю, несколько сфальшивили и, проголосовав, они все-таки не совсем искренне это сделали и разделяли. Чаяння і мнения тех, хто зібрався возле городського совета, і тех, кто читає себе гражданином України. Пане Григорію, а як веде себе мэр Геннадій Труханов? Кажуть, що він уже навіть навчився казати слова слава Україні. Ну, е не можна научитися е говорити слова слава Україні, оно должно може исходить из серця, от душі, і нужно розділять всецело е то, що ти говориш. Относительно Геннадия Лидовича хочу сказать, что благодаря ему, в общем-то этот вопрос был вынесен на повестку, на на повестку дня, да, так получилось, что не блок Петра Порошенко не самопомощь, не, спро... не смогли вынести данный, либо не захотели, либо смелости и сил не хватило им вынести данный вопрос на повестку дня. Они анонсировали, они все время говорили, что мы это сделаем. Но блок Петра Порошенко ⁇ это отдельная история. Они дважды еще в прошлой каденции городского совета, когда это была группа за европейскую Одессу брали на себя смелость и ответственность э, вынести данный вопрос на повестку дня и все, как бы так мягко говоря, э, вводили в заблуждение э, как общественность, так и депутатский корпус, все время э, в последний момент не вынося этот вопрос на повестку дня. Также э, еще 16 декабря, в общем-то, данный вопрос был инициирован опять же Батьковщиной, к сожалению, наших представителей в городском совете нет, но мы обратились с письменными запросами э, к... Главе фракции Каминкеру Олегу и к, это, к глава фракции БПП в Горсовете и главе фракции самопомощи э, Павлу Гайдаю с просьбой вынести данный вопрос на повестку дня. Я лично общался с Каминкером, э, получил полное понимание, как я э, ну, тогда э, ощутил это. Он мне даже отзванивался, сказал, что данный вопрос в повестку дня внесен. Как вы знаете, на 16 декабря он действительно был внесен. И потом в ночь перед 16 декабря он я он в пол... Да, он зник. Я в полной уверенности, что все в порядке. Был в это время в Киеве и, к сожалению, не мог присутствовать в городском совете. И он так вот исчез. Угу. Сейчас я уже, не надеюсь ни на что, уже лично присутствовал в городском совете и убедился в том, что ну, не все так хорошо. Поэтому нужно дать довзну Геннадію Леонідовичу і довіряє ділам. Це фракція, на которую я, чесно говоря, не надіявся, що вони винесуть такий вопрос на повестку дня. Ми будемо піарати пи... да, фракції. А я запитаю вас таке. Багато хто після вчорашньої сесії в соцмережах почав висміювати ось це прийняття меморандуму. Мовляв, це чергова піар-акція конкретної політичної сили, це цирк, популізм. І взагалі це не важливо зараз, тому що як ми бачимо всі міста та обласного обласні центри визнавали Росію агресором ще в минулому році, в лютому минулого року. Чи, чи зараз, от наскільки це важливо було зараз прийняти ось цей меморандум? А, ну я вже в принципі говорив, що да, меморандум це, в общем-то, не зовсім то, чого ми добивалися. Як да? ну, говориться, на безрибі і рак риба. И уже то, что э, депутаты городского света э, выразили свое мнение, это уже есть позитив. Плюс это не звучит как э, признание России страной агрессором, пусть это даже не звучит как поддержка постановления Верховной Ради, Рады о признании России агрессором. Но э, даже в этом варианте э, мы четко заявляем о том, что Одесса ⁇ это Украина. И это имеет значительное политическое большое политическое значение. Нельзя все мерить квадратными метрами, субсидиями и прочими-прочими вещами. Кроме каких-то меркантильных, материальных вопросов, есть еще вопросы морального характера. И данное решение оно является значимым как я уже говорил, и для одесситов, и для э, э, граждан Украины, и, в общем-то, для всего мира, в том числе это является декларацией э, России о том, что... одеса Україна і на Одесу розчитувати ні сто ніколи не буде Одеської народної республіки і не треба розкачувати ситуацію в Одесі. Тому я вважаю, що не важливе питання. Перепрошую, активісти на вчорашній сесії мали ще й оцінити господарську діяльність муніципалітету, от куди йдуть грошові потоки, як і під що виділяється земля? Чи вдається це контролювати громадськості на ваш думку? Громадскости это никогда не удавалось контролировать, к сожалению. Также, к сожалению, стоит отметить, что сегодняшний состав городского совета в общем-то, пришел к власти, скажем так, в большинстве случаев не совсем правильным путем. То есть вы прекрасно знаете, что было огромное количество подкупов избирателей и что некоторая часть, скажем так, довольно-таки значительная часть депутатов городского совета, в общем-то, купили себе мандат депутата городского совета, поэтому от них особо ждать, что они будут бороться за интересы одесситов не стоит. Будем надеяться, что закон дестализации примут без условий по особому статусу Донбасса, и это, этот городской совет будет до октября 2017 года. И к тому моменту, опять же, будем надеяться, что поменяется система избирательная, не будет мажоритарных округов, которые фактически происходит прямой подкуп избирателей. Под вот сегодняшний день некоторые кандидаты продолжают скупать голоса, но, наверное, про запас, подкупать одесситов, и, в общем-то, таким образом они видят избирательный процесс, таким образом они видят свою ответственность перед Ізбирателі угу. і остання думка, яка вже не стосується вчорашньої сесії, а стосується іншої важливої події, це відставка міністра економіки Абрамовичуса. А що ви зокрема думаєте з цього приводу про що це свідчить? Про які зміни надалі в системі державної влади йдеться? Ну скажімо так, є різні мнення. Я більше склоняюсь к тому, що ставка е, уважаємого товариша зв'язана іключительно з тим, що е, все таки осінню. Сустояться вибори, і наш опять же уважаемый губернатор формує команду для нової політичної сили, яка піде на ті самі вибори, а ось ці гучні заяви з приводу того, що зараз залишається та сама система панібратства і договорників навіть на найвищих ешелонах влади у міністерствах, як про це заявив Абрамович? Так ну так все і є. Ну вопрос только один. Да? Когда Лещенко заявляє о том, що в правительстве казнокрады, то это комментируется, обсуждается, но при этом никаких мер не принимается. Когда говорят, что коррупция полностью съела наше правительство, то тоже никаких мер не принимается. Голословные заявления, не имеющие под собой продолжения и конкретного результата, но это все пиар. То есть, если э, вор, то вор должен сидеть в тюрьме. Если наше правительство борется с так называемой бытовой коррупцией на низовом уровне и при этом считает, что э, благодарность там в размере там 500 гривен считает, это есть взятка а откат в размере там, миллионов долларов – это есть заработок, то вот это вот искажение, оно ни к чему хорошему не приведет. И по моему мнению, для того, чтобы бороться с бытовой коррупцией, нужно сначала побороть коррупцию на верхах. Как говорится, личным примером показать, как можно жить, За е, чесно зароботаної средства. я дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Спасибо це був це була е, позиція Григорія Гриншпуна, голови одеської міської організації Всеукраїнського об'єднання Батьківщина. А ми переходимо до наступної теми. Отож, е, залишайтеся з нами.